Когда в квартире гаснет свет, и дня простыл последний след, внизу под тяжестью досок, забившись в пыльный уголок, притих и замер петохват. Ему не нужен шоколад, он ловит ритм твоих шагов, считает скрипы потолков. Но вот ты лег, укрылся плотно, сокав подушку беззаботно, но жар берет, и невзначай нога скользнула через край. Мгновенье, и из пустоты коснутся пальцы мерзлоты. Пергамент кожи, лед и прах, по телу бьет мгновенный страх. Короткий жест, сухой зацеп, а мир вокруг и глух, и слеп. Прыжок назад в льняной оплот, он под кроватью снова ждет.